Так, у нас ВФР 800, такой вот. Пробег у него 58 200. Надеюсь, это реальный его пробег. Сейчас мы будем слушать двигатель. Сейчас я запись прерву и возобновлю, когда появится характерный звук. Сейчас он прогрелся. Холодный звук практически не его слышно. Горячая, слышите? Причем звук хорошо слышен с правой стороны и в основном идет с переднего цилиндра, потому что здесь практически его не слышно. Попробуем набрать немножко оборотов. Оп, звук пропал. Интересное явление. Да? Оп, снова появился. Теплый металлический. Это шоу. Так, мы продолжаем с нашим ВФР. Я снял бак с него и крышку корпуса воздушного фильтра. Вот такая вот картина открылась перед нами. Вот так это все красиво выглядит. Я уже заинтригован. И тут, кстати, в принципе, масла я не вижу. Ну, не масла, а грязи. Единственное, здесь вот что-то такое вот набрызгано. Непонятные потеки. Наверное, все-таки масло забрызгивало сюда, закидывало. Но фильтр, конечно, убит. Итак, мы продолжаем с ВФР 800. Я снял клапанную крышку с передних цилиндров
одну сторону радиатора снял и слил антифриз. Ну, предварительно снял антифриз, потом радиатор снял. И с задних цилиндров снял клапанную крышку. Выставил метку по 4-му цилиндру. Сейчас я вам покажу. Так, вот как она. Вот. Здесь можно, конечно, камеру вот так вот влево-вправо поводить, и будет складываться ощущение, что метка ушла. Но это не так. Метка стоит строго, как она должна стоять. Сейчас мы посмотрим, что творится у нас в 4-м цилиндре. Значит, так. В 4-м цилиндре у нас ситуация следующая. На выпускном распредвалу метка, в принципе, стоит практически параллельно плоскости цилиндра. А вот на впускном валу метки не видно. Это свидетельствует о том, что цепь растянута, и ее нужно менять. Когда я сниму цепь, можно будет еще оценить состояние шестеренок. Иногда их тоже приходится менять. Так, я прокрутил метку 3-го цилиндра. Видите? Так, я поставлю камеру, чтобы ровно было. Дальше. Что у нас творится в 3-м цилиндре? В 3-м цилиндре, в принципе, если вот так вот получится, поверну, метка, впускного распредвала тоже чуть-чуть ушла. Ну, не критично, скажем так. Чтобы увидеть метку выпускного распредвала, нужно посмотреть вот в это вот смотровое окошко. Сейчас я попробую подсветить его. Вот сверху вот так вот. Если камера сфокусируется. Вот, видите, там буковки есть. Вот, но метки нету. То есть ее не видно. Но по-хорошему метка должна просматриваться так же хорошо, как и эти буквы. То есть она должна быть параллельной плоскости и должна быть чуть выше быть. Но ее нет. Мы попробуем сверху посмотреть. Так, сейчас посвечу. Ну вот, камера, конечно, не очень ловит, но метка там, она ушла вниз. Это тоже свидетельствует о том, что цепь растянута и нужно ее менять. Всем привет! Снял тут крышку. Как вы думаете, чем тут занимаюсь? Наверное, догадались. Мы снимаем старую прокладку. Такое ощущение, как будто ее, крышку я имею в виду, никогда не снимали. Потому что прокладка сниматься не хочет нормальными путями. Приходится ее оттуда выколупывать. Вот. Надеюсь, с самой крышкой будет все проще. Потому что здесь достаточно много придется ее отковырнуть. Идет она очень тяжело. Потом я места эти еще аккуратненько пройдусь наждачкой, чтобы поверхность была совсем ровненькая. Вот так это выглядит. Вот это красотища. Ну, здесь, я думаю, не стоит объяснять, где что. Единственное, мне нравится, сколько же там места в самом поддоне. Все, сниму камеру и вам покажу. Да, то можно рукой практически пролезть, посмотреть, что там творится.
он до тех цепей направляющих придется добираться. Я еще пока не решил, но по всей видимости корзину тоже придется отстегивать. Конечно, печально. Ну ладно, что поделать. Видеозапись для видео. Значит, я буду выставлять все по третьему цилиндру. Здесь метку выставил на третьем цилиндре. Значит, что здесь у нас? Метка RI. Наверное, правильно произношу, может быть, нет. Не судить строго. Это значит задний цилиндр впуск. Rear Intake. Вот вы видите риску. Плюс гребенка должна так вот смотреть. Так, теперь цилиндр, не цилиндр, а вал выпускной. Сейчас подсвечу. Надеюсь, здесь будет что-нибудь видно. Ну-ка. Так. Света не хватает. Сейчас мы вот так сделаем. О. Ну, сейчас попробуем фокусировку сделать. Подождите секундочку. Все делаю в руках. Вот она. Rear Exhaust. Ну, риск не видно, она ушла из-за растяжения цепи. Значит, по кулачкам, что у нас тут творится? Кулачки смотрят друг на друга. Валов заднего цилиндра. В переднем цилиндре. Значит, в переднем цилиндре что у нас тут творится? Значит, вот эти двойные стрелочки на впускном распредвалу смотрят назад, и на выпускном распредвалу смотрят вперед, двойная стрелочка. И также вы видите маркировку RE. Это, правда, обозначает это задний цилиндр выпуск. Ну, звезды здесь универсальные, их можно и вперед, и назад поставить. И вот здесь маркировка. В общем, я еще сделал метки специальным маркером. Ну и вообще, как бы, рекомендую это сделать, чтобы не запутаться в случае чего. Так, ну вот примерно вот такие дела. Мы продолжаем менять ГРМ на 800-м ФР. Сейчас я снял натяжители с передних и задних цилиндров, а также распредвалы и успокоителя с цепью ГРМ на передних цилиндрах. Значит, натяжители выдвинулись вот на такую длину. Сейчас я попробую измерить. Единственное, что нужно немножечко подождать. Так. Значит, задний натяж был выдвинут на... Так, один момент. Сейчас я смотрю. На 109 миллиметров. Так, передний натяж был выдвинут... Так. На 109,5 миллиметров. Ну, может быть, это кому-то информация будет полезна. На что стоит обратить внимание? Новые натяжители будут идти вот без такого колпачка. То есть колпачок нужно будет дозаказывать, ну, либо переставлять. В моем случае выработка здесь не такая криминальная. Она как бы есть, но тут скорее больше металл заполирован. Поэтому я их просто переставлю с одного на другой. Дальше. Перейдем к башмакам. Передний башмак, скажем так, башмак переднего цилиндра нижний. Да? Он, ну, можно сказать, что он практически новый. У него есть небольшие, скажем так, ну, не задиры, я не знаю, как это назвать. Когда цепь, знаете, била по нему и чуть-чуть протерла. Вот в нескольких местах, в 3, можно увидеть.
Да, вот здесь первое место. Ну, давай фокусируйся. Вот здесь вот и вот здесь в конце. В остальном он, можно сказать, в идеале. То есть его, в принципе, можно не менять. С башмаком, на который давит натяж, немножко другая ситуация. У него, конечно, выработка присутствует. Насколько она криминальна, я пока не знаю, не смотрел. Если в мануале есть возможность его замерить или как-то определить, то, соответственно, я сейчас это сделаю. Так, по распредвалам. Распредвалы, надо сказать, у него в хорошем состоянии. Кулачки вообще, можно сказать, идеальные. Ну и постели сами, на которых крутится распредвал, без каких-то серьезных задиров и прочее. Выработка, конечно, присутствует, но она не криминальная и вполне нормальная для такого пробега. То есть, я бы сказал, здесь валы вообще в хорошем состоянии. По звездам. На звезды есть, конечно, небольшие... Так, фокусируйся. Риски. Вы видите, да, но я их смотрел на предмет, если заусенцы, скажем так. Заусенцев нет, они как бы просто отполированы. То есть, в принципе, эти звезды можно поставить обратно, не меняя их. Ну, мы сейчас смотрели выпускной распредвал. На впускном ситуация аналогичная. Теперь перейдем к сравнению цепи новой и старой. Сейчас я перенесу камеру, и мы наглядно увидим всю картину. Мы продолжаем заниматься заменой ГРМ на VFR 800. Перед вами цепь ГРМ передних цилиндров. Несложно догадаться, с какой стороны новая цепь, с какой стороны старая цепь. Ну, пояснил, справа новая цепь, слева старая цепь. И сейчас самое интересное попробую показать. Значит, цепь я выставил, чтобы звено в звено было. Если вы посмотрите. Сейчас мы так вот продемонстрируем вам. И дальше смотрим. И дальше видите, как цепь пошла уходить. Да? Сейчас мы... Видите, как старая цепь начинает как бы удлиняться. Разница в звеньях. Да, оно как бы кажется, что не криминально, но на самом деле это вот растяжение, скажем так, неравномерное, что ли, оно влияет на работу двигателя. Ну, на самом деле там не растяжение, а просто износ. Цепь как бы не растягивается, изнашиваются пины, так называемые, которые соединяют звенья. Ну и сами звенья немножечко изнашиваются. Вот эти миллиметрики, они в конечном счете приводят к тому, что цепь как бы удлиняется. Ну, еще раз покажу вам, как она удлинилась, да? Даже с такого ракурса видно, насколько цепь удлинилась. На данный момент я произвел измерение зазоров в клапанах на передних цилиндрах, в том числе в тековых, и на задних цилиндрах, но обычных клапанов. Сейчас вам покажу результаты. Вот такие у меня результаты получились. Это передние цилиндры, это задние. Здесь пока в тековых клапана я не мерил зазоры. Если же посмотреть, то получится, что у меня только выпускной в первом цилиндре, скажем так, ушел
ну, на минимуме находится. Его здесь шайбу надо менять. И если смотреть по зазорам в первых цилиндрах, это во втором и в четвертом, то получается, что обычные клапана, они в допусках находятся, но в тековые стаканчики один на впускном и один на выпускном ушли. Соответственно, придется их менять. Значит, хочу что сказать. Вот эти вот стопоры я фиксировал гаечками М3. То есть достаточно 4 гаечек, чтобы зафиксировать. Ну, если вы сразу обе все цилиндры меряете, то нужно больше, соответственно, гаек. Если же по отдельности мерить, то достаточно 4. Гаечка прекрасно сюда встает и фиксирует вот этот стопор. Так, я снял обе цепи ГРМ. Вот эта цепь передних цилиндров. Это цепь задних цилиндров, а это новая. Также выставил пин в пин сверху. И дальше цепи пошли потихонечку расходиться. Так, фокус. Вот вы видите, да? Сейчас вам покажу степень провисания цепей. Так, вернем камеру. Итак, напоминаю, вот это передний, это задний, это новое. Ну, в принципе, что передний, что задняя примерно растянуто одинаково. Хотя передняя все-таки на буквально пару миллиметров чуть больше растянута, чем нежели задняя. Ну, камера, я думаю, навряд ли передаст. Но если измерять, ну или ближе смотреть глазом, то видно, да, что разница все-таки есть. Вот такие дела. Сейчас еще замерю зазоры клапанов в тековых на задних цилиндрах и сделаем определенные выводы. Так, вот это у нас распредвал заднего цилиндра. Это впуск. Состояние его лучше, чем состояние распредвала на передних цилиндрах. Тут он, конечно, не идеальный, но тем не менее он лучше, чем состояние других распредвалов. Сейчас покажу вам распредвал выпуска. К сожалению, приходится его отдельно держать, потому что у него внутри масло, и оно постоянно вытекает оттуда. Его состояние этого распредвала также достаточно хорошее. В принципе, они примерно идентичны, что это по своему состоянию. Почему так? К сожалению, не знаю. Может быть, задняя голова лучше смазывается. Но это, скажем так, моя догадка. Сейчас я попробую снять видео по поводу регулировки задних, ну, вернее, не регулировки, а как снимать зазоры с выпускного распредвала. Не секрет, что на ВФР задние зазоры там имеют какие-то астрономические цифры, там 0,35 миллиметров. Это очень толстый щуп, и этим толстым щупом можно продавливать клапана, реально продавливать. Поэтому, когда вы просовываете щуп, надо смотреть на стаканчик. Если вы видите, что он продавливается, вот как вот здесь, да, это значит, щуп у вас толстый, и значит, щуп продавливает этот клапан. И, соответственно, нужно брать с меньшим, щуп меньшей толщины. Он должен влазить так, чтобы не продавливать этот колпачок. У меня сейчас здесь 10, и, ну, не видно,
десятка и двадцатка. То есть колпачок продавливается, значит надо брать меньший размер и смотреть, как он будет себя дальше вести. Я установил новые цепи ГРМ. Когда будете устанавливать, смотрите, чтобы здесь цепи, что с задних цилиндров, что с передних легли ровно по всем зубчикам, нигде не перекосились. Болты вот эти я затягивал с помощью динамометрического ключа. Большие, которые под 12 на 26 затягиваются ньютон-метров, а маленькие, которые на ключ под 10 на 12. Болты я фиксатором немножечко смазал, чтобы они держались. Так, сейчас буду вешать корзину сцепления и потом уже сюда буду вешать гребенку. Гремящая корзина. Ну, звездочки, пружины на самом деле в своих пазах сидят. Хотя вот одна чуть-чуть двигается. Они гремят, потому что вперед-назад ходят. Ну, то есть вверх-вниз. Сейчас буду ее устанавливать. Здесь вот эту часть надо будет смазать маслом. И надо смотреть, чтобы звезда привода маслонасоса попала вот в эти пазы. Вот. Так, сейчас устанавливаем. Примерно выставлю вот так вот, чтобы попасть. Так. Делаю, кручу. Видите? Вот он звук появляется от пружинок. Они перекладываются. Так что вот так вот. Так, сейчас буду уже устанавливать пакет фрикционов. Так, касаемо сцепления еще небольшую ремарочку сделаю. По-хорошему, вот эта гайка, она должна быть одноразовой быть. Потому что когда вы откручиваете вот это вот залом, который делается специально, ну, фиксирующий эту гайку, он ломается. И я вот повторно ее закрутил, и она аккурат попала в этот залом. То есть, ну, а дальше уже тянуть не имеет смысла, потому что она и так уже с усилием закручена, которое по мануалу идет. Так что имейте в виду, там я, конечно, ее чуть посильнее притянул, и там небольшой усик вот появился, да, камера сейчас фиксирует, я его загнул, но открутится ли открутится, поможет это загиб, не поможет, мне неизвестно. Так что вот так вот. Так, приехали запчасти, вернее шайбы, регулировочные 175-я. Что тут еще есть? 168-я. Ну-ка, ловится. И 165-я. Еще приехали колпачки. Так, 279-е. Ну, через пакетик не видно будет, но потом я их достану. Всего 4 колпачка. И также приехала шайба, гайка, вернее, сцепления, корзина сцепления, потому что по факту, ну, она одноразовая. Сейчас я приступлю к своему любимому делу, а именно я у новых шайб буду замерять зазоры и посмотрим, насколько соответствует выбитая толщина с показанием микрометра. Так, микрометр стоит у меня на нуле.
Вот видно, да? Сейчас я сниму. Оп. Так, вот это у меня 165-я шайба. Сейчас посмотрим, насколько она соответствует действительности. Так. Так, ну, по показаниям микрометра она действительно 165-я. Так. Таким образом я сейчас проверю остальные шайбы, и в том числе стаканчики. Снимать видео не буду, потому что, ну, это как бы муторно и долго. Если какие-то будут отклонения, я обязательно сниму и покажу, насколько сильны эти отклонения. Сейчас я вам хочу показать результаты замены цепи на задних цилиндрах. Если вы посмотрите, риска параллельно идет на впускном распредвалу. Сейчас я подсвечу. Надеюсь, камера сфокусируется. И мы увидим риску на выпускном распредвалу. Так. Где у нас тут? Сейчас проводок уберем, чтобы он не мешался. О, как ярко. Так, в сторонку. И давай покажи нам чудеса. Ну-ка. Как же у тебя направить-то свет? Так. И вот она, риска на выпускном распредвалу. Ну, давай, фокусируйся нормально. Вот она. Да, это, конечно, не идеал. Хотелось бы, чтобы она чуть побольше, выше стояла. Но, тем не менее, мы меняли только цепи. Звезды не меняли. С помощью динамометрического ключа с усилием 12 ньютон на метров, как в мануале указано. И вот что из этого получилось. Один болт лопнул. Остальные нормально закрутились. В общем, придется ехать в Крепмаркет и подбирать что-то похожее. Так, у нас первый запуск после замены ГРМ. Так, это первый запуск, часть вторая, скажем так. Я дал двигателю прогреться до 43 градусов. И мы сейчас посмотрим, как он работает поближе. Сниму камеру.
как работает. Сейчас дам прогреться до включения вентилятора. И потом попробую повысить обороты и посмотреть, как изменится работа. Так, двигатель прогрелся до 94 градусов. Сейчас мы пробуем немножечко поднять обороты.